Всем привет! В этом видео я расскажу вам о радиостанции Retevis RT86. Это профессиональная однодиапазонная радиостанция, работающая в одном диапазоне UHF. RT86 имеет 16 программируемых с компьютера каналов в диапазоне частот от 400 до 480 МГц и повышенную выходную мощность 10 Вт. Позже в этом видео мы с вами измерим, какая у нее на самом деле выходная мощность, а также узнаем, на какой элементной базе эта радиостанция сделана. Комплект поставки радиостанции такой. Картонная коробка, в которой находятся следующие предметы. Собственно, сама радиостанция, то есть прием-передатчик, аккумуляторная батарея емкостью 2,6 Ампер-часа, напряжением 7,4 вольта, то есть 2 литий-ионных банки. Антенна с разъемом SMA «Мама», то есть на радиостанции у нас находится разъем SMA «Папа», как на большинстве китайских радиостанций. Зарядное устройство, подставка с питанием от USB. Никакого адаптера в комплекте нет. И, конечно же, прищепка клипса, ремешок и инструкции по эксплуатации. Инструкция сразу на нескольких языках, в том числе и на русском. Работает радиостанция в обычном аналоговом режиме. На корпусе, кроме разъема для подключения антенны, есть еще разъем для подключения тангенты или гарнитуры. Это два гнезда 3,5 и 2,5 мм с кенвудовской распайкой. Через этот же разъем происходит и программирование радиостанции. Софт для программирования доступен свободно для скачивания на сайте retevis.com. Ссылка есть в описании к этому видео. Там же есть ссылка и на то место, где можно приобрести кабель и, собственно, саму радиостанцию. Поскольку эта радиостанция профессиональная, то органов управления и индикации самый минимум. На индикаторе отображается только номер канала и различная вспомогательная информация, но не рабочая частота. Сам индикатор просвечивает через корпус. При выключенной индикации вообще не видно, что есть у этой радиостанции какой-то дисплей. На боковой стенке, кроме кнопки передачи, есть еще две кнопки, функции которых задаются пользователям из программы. При коротком нажатии кнопок происходит переключение каналов вверх и вниз. Другого переключателя каналов, например, волкодера, нет. А вот, собственно, функции, назначенные на долгое нажатие, как раз и устанавливаются из программы. Это может быть функция открытия шумоподавителя, может быть функция включения сканирования, переключения мощности с полной на пониженную и так далее. Также есть функция включения фонарика. В этой радиостанции есть фонарик, очень узконаправленный, с линзой. На верхней части корпуса радиостанции, кроме этого самого фонарика и разъема для подключения антенны, есть один единственный орган управления. Это аналоговый регулятор громкости, совмещенный с выключателем питания. Радиостанция во время работы может голосом сообщать, какой включен сейчас номер канала. Есть очень интересная и удобная, но, к сожалению, пока редко встречающаяся в радиостанциях функция программирования, вернее копирования настроек непосредственно по эфиру без всяких кабелей и программаторов. За счет этой функции настройки из одной радиостанции могут быть по эфиру переданы в любое количество других радиостанций. Для того, чтобы воспользоваться этой функцией, в радиостанциях с помощью программного обеспечения должна быть установлена частота программирования по эфиру и код-идентификатор. Сам процесс копирования настроек происходит так. На принимающей радиостанции включаем питание, удерживая нижнюю кнопку. На передающей включаем, удерживая верхнюю кнопку. Далее кратковременно нажимаем передачу. И все настройки из одной радиостанции скопированы в другую или в несколько. По-моему, очень удобно. Можно с помощью программатора внести изменения в настройки только одной радиостанции, а потом с помощью этого способа скопировать эти настройки на весь парк ваших радиостанций, например, во всей организации. Звук копирования, вы сейчас который слышали, естественно, во время этой процедуры не слышно в динамиках радиостанции. Я его слушал с помощью еще одной третьей радиостанции. Помню, в 90-е годы была подобная функция в каких-то радиостанциях Алинка, так там это было сделано с помощью ДТМФ передачи, соответственно, копирование занимало несколько минут, и пользоваться, в общем-то, этим было бесполезно. А здесь это происходит очень быстро и очень удобно. Напоминаю еще раз, что эта радиостанция профессиональная, а не радиолюбительская, поэтому в ней есть профессиональные функции разные. Например, есть скрэмблер, частотная инверсия, который можно включить для каждого канала индивидуально и установить еще и одну из 8 частот инверсии. Звучит сигнал с инверсией таким образом. 1, 2. А без инверсии сигнал этой радиостанции звучит уже в обычном режиме вот таким вот образом. 1, 2, 3, 4, 5. Проверка радиостанции Retevis RT86. Прием. И еще проверим выходную мощность этой радиостанции на эквиваленте нагрузки 50 Ом.
Получается около 10 Вт. По конструкции радиостанция выполнена, как и многие другие. Одна печатная плата, силуминовое шасси и пластиковый корпус. Транзистор выходного каскада, естественно, охлаждается о силуминовое шасси. Хоть радиостанция и не выполнена по классической супергетеродинной схеме, а представляет из себя SDR с одним преобразованием вниз на одной микросхеме, но микросхема эта не RDA 1846, а Beacon 4818. Есть надежда, что эта радиостанция хоть немного будет лучше работать, чем всякие бауфинги. Интересно установлен антенный СМА-разъем. Он припаян к печатной плате, и при разборке радиостанции его отпаивать не приходится. А вообще конструкция радиостанции и качество изготовления примерно такие же, как у большинства других современных радиостанций китайского производства. В параметрах каждого канала этой радиостанции можно включить еще некую функцию под названием Frequency Hopping. К привычному, обычному Frequency Hopping со скачками частоты эта функция не имеет никакого отношения. В данном случае это просто разновидность субтона. И раз уж у меня таких радиостанций две, то надо проверить связь между ними. Марина Сергеевна, прием. У аппарата. Проверяю радиостанцию, как меня слышно. Прием. Слышно тебя. Прекрасно. Приходи ко мне. Потри мне спинку. Вот здесь. Меня зовут, и поэтому буду заканчивать свой рассказ про радиостанцию РТ-86. Напоследок скажу только, что на моем канале есть много видео как про профессиональные радиостанции, так и про радиолюбительские. И канал смотрит очень много радиолюбителей, но, к сожалению, не все радиолюбители понимают, что такое профессиональная радиостанция, и почему-то воспринимают программирование каналов и настроек в радиостанцию как некий недостаток этой радиостанции. Это не недостаток, это просто, если вы считаете это недостатком, то вы просто хотите использовать такую радиостанцию профессиональную не по ее назначению, а использовать ее для любительских целей. Поэтому, если вам кажется, что отсутствие индикации частоты и программирования каналов с компьютера – это недостаток у радиостанции, то вам нужна радиолюбительская радиостанция, а не профессиональная. Профессиональная радиостанция – это вещь для бизнеса, а не для хобби. На этом все. Спасибо, что смотрели это видео. Ссылки есть в описании к видео. Используйте различные радиостанции, профессиональные и любительские. Смотрите мои видео, подписывайтесь на канал, на группу ВКонтакте, в Facebook. Здесь был Алексей Игонин. Всем пока.